отлично. Дальше у нас идет лошадка. Раз, два, три, разогналась. Хопачка. Тун-тун-тун-тун, пупух, прыгнула. Так, горилла думает, прыгать, не прыгать. Как сальтуху сейчас дам. Фанчу, пошла. Так, тут слоник думает, что на батуте, попрыгать, не попрыгать. Давайте попробуем попрыгать. Раз, два, три. Ой, тяжелый слоник разбил все. Так, мальчик у нас палаточку открывает, смотрит, что там. О, там идет тигр. И что тигр дает нам? Ой-ой-ой, что